потрібно доглядати і засмагати Теж потрібно правильно. Ну, сьогодні ми будемо відповідати на ваші запитання. Ви напишете на сторінку Фейсбук дуже багато. Ось, наприклад, Людмила Бурбура пише: останнім часом шкіра дуже масна, наче млинцем витрилася. Як можна позбавитися такої проблеми? Чи, можливо, це вік впливає? питає вона. Ірина Замкова каже, літом очень сильно потіє лицо, особливо над верхньою губою. З цим можна щось зробити? А Лена Бондарук питає: догляд з обличчям у літній період, а також чи варто наносити макіяж. Дівчата, на А все это сегодня в студии будет ответить Ирина Медведева. Ирочка, добрый ранок. Доброе утро, Валюша. Давайте врятувати наших девчат. Ну, конечно, когда лицо блестит, как намазанное блином, это крайне неприятно. Но это только защитная реакция от солнечного воздействия. Вот смотрите, например, мы с вами долго-долго-долго на солнце, в результате чего... Наше лицо покраснело. Покраснело, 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 покраснело. Что такое? Это кожа таким образом отдает лишнее тепло. Она пытается сохранить какой-то тепловой баланс и легко охладиться. Это защитная реакция организма. Это реакция организма. расширились помощь расширилась, она. Абсолютно верно. А если вы. Видите, что ваше лицо стало жирным и неприятным, то это только от того, что кожа пересохла на солнце. И это тоже защитная реакция, которая препятствует при чрезмерной потере влаги. А якщо от, пише наша наша одна з глядачок, вона пише, що наприклад, ось так вкривається вся потом. Це Ірина Замкова каже, особливо над верхньою губою. Так що аж краплиночки стікають. от як у нашої дівчинки на звісно, ну, виділяється влага, вона іспаряється з поверхності кожу, і це ще один спосіб охладити нашу кожу і преп'ятствувати перегріву. Ну що ж, дівчата, Людмила Бурбура, Ірина Замкова. Ви тепер знаєте, що це захисна реакція нашого організму? Дивіться далі, ми вам розкажемо, що обов'язково має стояти у вашій ванній поличці, що потрібно покласти в нашу косметичку, і що взяти з собою в сумочку, аби у спеку мати неперевершений вигляд. Ирина Ивановна, у нас тут Слушаю. есть таких, um, три экспоната. Давайте начнем с нашей полочки, яка находится в ванной комнате. Мы сейчас разберем, что обязательно нужно поставить в полочку ванной комнаты. Ну, На первое место в ванной комнате я бы поставила и рекомендовала, чтобы это был скраб. Угу. Почему скраб? Потому что... В жару кожа становится толще, грубее, она защищается от солнца, она становится как панцирь, mm -hmm. она препятствует нормальному обмену веществ. Поэтому каждый вечер мы легонечко проскрабируем свое лицо, и это будет очень хорошо и очень полезно. Аллах, легко, девчата, чтобы не травмовать свою шкиру, конечно, правда? Конечно, конечно. Более того, скраб вы можете приобрести и в магазине, и в аптеке. Единственное, вы помните, что сейчас существует практика тестирование. Угу. Там есть специальные тестеры, и вы можете подобрать себе скраб и по текстуре, который вам приятен, и по вову, запаху. То есть максимально удобный для вас продукт. Чудово. Это можно сработать в косметичных магазинах, так и в аптеке. Но можно сделать дома. Да, я Дом как раз хотела сделать дома. А и я хочу вам сказать, что есть прекрасный рецепт, который называется скраб Клеопатры. Я, а конечно, не могу гарантировать, что именно эта красавица его придумала и использовала, но название есть. Мы берем 100 грамм измельченного геркулеса, uh -huh. добавляем туда 4 столовых ложки молока, 1 столовую ложку соды и 1 столовую ложку морской соли. То есть, 4 1 4-1-1, 4-1-1 на, на 100 грамм весянных пластивцев. Это вы перемешали, вот вам скраб готов. Единственное, он не, его нельзя хранить. Вы можете использовать его для себя, для супруга, uh -huh. для кота. Ну, в общем, а водичкой мы разбавляем его? Ну, чтобы оно краще наносилось. что с таким нет, сухим? Нет, нет, Там молока достаточно. Там мы молочка уже, у мы было, же Добавили да, 4 ложки молока. Да, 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 да. 4 ложки молока. Ну что ж, помятаем это у нас скраб Клеопатра. Что еще потребно поставить? Следующим номером у нас идет тоник. Угу. Почему мы всегда говорим тоник, тоник, вот тоник, после умылись, тоник. Задача тоника, главная, это обеспечить pH кожи 5,5. ,5. А що це за PH 5,5? Я дуже багато про нього чую, але от пояснити глядачам доступно хочеться все таки так, щоб кожен зрозуміло. Навіть там від дівчинки, які там 15 років яка дивиться, до її бабуся, легко. Угу. Это число PH, это соотношение между кислотой и щелочью на поверхности кожи. Вот этот кислотно щелочной баланс. Угу. Шкала от единицы до 14. Вот мы сейчас бачим раз. Где получается единица? Это самое кислое. Угу. 14, естественно, максимально щелочная. 6,8 ⁇ нейтральная среда. А вот 5,5... ,5 научно доказано, что именно при этой PH максимально эффективно идут обменные процессы в коже. Ага. А с другой стороны, эта PH 5,5 абсолютно неблагоприятна для большой группы микробов. Поэтому мы достигаем двойной цели. Ось, почему так важливо поддерживать баланс 5,5, нейтральность и баланс нашей шкіри, чтобы не появлялось никаких у нас шкіра была идеальной. Поэтому для этого мы используем тоник. Но приобретая тоник, мы помним, что мы его подбираем по типу кожи, Угу. Мы об этом говорили неоднократно. Он может и увлажнять, и подсушивать, и так далее, и тому подобное. А в дома мы можем в домашних умовах приготовить тоник? Ну, в какой-то степени да. Мы можем взять и в этом смысле иллюстрации, может быть, наша любимая петрушка. Угу. Но здесь я бы рекомендовала не отвар, а настой. Ага, это когда вот вода вы... закипела, мы туда кладем петрушку, выключила огонь, и она около до Да, Супер. вы процедили, и у вас есть тоник. Расчет на стакан чайная ложка измельченной зелени петрушки. Петрушки. Да. Ну и такую водичку можно заморозить и выкрасить. Конечно. Протягиваемся ей будет прекрасно. Конечно. Но... Завершим мы все да. увлажняющим кремом. Увлажняющий крем, который обязательно содержит гиалуроновую кислоту. Что это за кислота? И треба шукать где на этикетках. На этикетке вы посмотрите, пожалуйста, если написано увлажняющий крем, прочтите. Должно быть в составляющей. Основным компонентом должна быть гиалуроновая кислота. В чем ее особенность? Да, як я понадею. Одна молекула гиалуроновой кислоты способна удерживать до 10 тысяч молекул воды. Ух ты, вон она так на Одна 10 тысяч. Поэтому, при том, что она глубоко не проникает при поверхностном нанесении, тем не менее, она пропитывает поверхностный слой, притягивает воду, поэтому после увлажняющего крема Кожа, як будто розправилася, така шелковистая, приятная, чудесная. чудесна, тому завершаємо обязательно увлажняючим кремом. Дівчатка, ви все запам'ятали? Давайте ми зробимо підсумуємо трошки. Дивіться, це наша ванна поличка. Що нам потрібно мати на ній обов'язково? Це скраб, ми його можемо ще приготувати дома, наприклад. Обов'язково тонік має стояти на нашій ванній поличці. І крем з гіалуроновою кислотою. Це перший наш обов'язковий пункт для ванної полички. Запам'ятали? Что далее. Пароходом и до косметички. Что положить в косметичку? Так. Вы знаете, Валюша, хотелось бы сначала вытряхнуть из нее все, что там есть, и завалялось за многие годы, когда мы туда что-то вот такое тени, там, я не знаю, корректор, все годы да подобное. Потому что, знаете, вот наших соотечественниц, соотечественниц к сожалению, мы узнаем на, на улицах любой столицы, абсолютно фантастическому макияжу. А, и это 10 часов утра, столица, я не знаю, деловой э, сити в Лондоне. А мы идем на Новый год на вечеринку. У нас все в порядке абсолютно. Я скрываю тени, я Современный тренд это все-таки натуральность. Поэтому минимум косметики, особенно летом. Что нужно? Нам стилисты советуют сделать акценты определенные. И в качестве акцента здесь первый это Водостойкая тушь, uh -huh. которая не подведет нас ни, на, ни в спотели, ни вода попала на лицо. Uh -huh. Утро-вечер, выглядим прекрасно, глаза очень яркие и хорошие. Следующий э, это обязательно у нас тональный крем. Uh -huh. Есть люди, которые легко без него обходятся, я им делаю большой реверанс. Те, кто не могут обойтись без тонального крема, должны выбрать э, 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 вещество, препарат Oil Free. Без максимально легкая текстура. Угу. И мы Це с это вами... Это еще пытала наша Лена Бондарок. Какие макияж в Да. Угу. И главное, не забыть, чтобы сюда входил солнцезащитный фактор. Угу. Чтобы не нам не надо было и тональный крем, и солнцезащитный крем. Удваивать нагрузку Давайте тушь в косметичку. Значит, мы положили тушь. тушь. Так, тональный И мы крем. Еще крем. у нас. И мы, конечно, не можем забыть о губной помаде. Угу. Или губная помада, или гигиеническая губная помада, или блеск для губ, содержащий солнцезащитный. Фактор теж кладемо сюди. Да, і є у нас особи, які обов'язково люблять припудрити носик. Святоє діло, пудра, яка задержить СПФ. Ось ми так часто і так багато з вами говоримо, що косметика має, місти, має містити сонцезахисний фактор. Але нагадуємо, нашим глядачок, глядачкам розповідаємо, і коли ось ми вирішили провести невеличкий експеримент, і так. все ж таки з'ясувати, скільки жінок користуються сонцезахисними Хто окремими? нас Я слышу. Да, хто нас чув? Опитали 100 жінок в Києві і з'ясувалося, що У нас 24 женщины из 100 в Украине используют косметику с солнцезащитным фактором. А если сравнить, например, с Сиднеем, то это 78%. 78 женщин на 100 используют солнцезащитные кремы и косметику с этим фактором. Уявляете, какая разница? У нас еще такой культуры. Что нам делать? Ну, видите, замечательно, что мы помним, зачем у нас в ванной стоит зубная паста и зубная щетка. Ни у кого, никто не выйдет из дома, не почистив зубы. Это правда. Да? Давайте пожелаем себе, нашим зрительницам замечательным, чтобы у них вот так вот же стоял солнцезащитный крем, и они без него просто не выходили на улицу. Мы будем к этому стремиться, хорошо? Ну, а мы с Ириной Иванівной сделаем все максимально для всего потребное. Будем рассказывать еще и еще. Знаешь что, косметичка тоже мы уже поставили крапку. Я трошки подсумую и скажу, что в косметичке обязательно у вас должно быть водостойкая тушь, І косметикам сонцезахисними захисними е, факторами. Ось так ми це назвемо, Звичайно, і тональний крем має бути oil free, дуже легесеньким. Забезпечити е, захист своєї шкіри за допомогою косметики. І ми переходимо до нашої сумочки. Что нужно взять с собой еще на улице Спека, чтобы мы не петнили и мало эстетичный выход? Ну, конечно, на первое место я бы поставила термальную воду. Угу. Это сейчас очень актуально, прекрасно. Вы ее можете использовать столько раз, сколько вам захочется. И вот это нежное облако прохладного тумана, окутывающего ваше лицо, великолепно совершенно снимает вот это напряжение от жары. Кроме того, что термальная вода хорошо фиксирует макияж. Да, Дуже цикаво. Но вот всем нашим девчатам хочется заработать что вдома в наприклад, самостоятельно, например, и то же самую э, термальную воду. Насколько это можливо? Ну, это, конечно, не та термальная вода, это просто охлаждающая жидкость, потому что дистиллированная вода, любая вода, она все-таки чуточку сушит. Но, тем не менее, она предоставляет большой простор для фантазии и экономит какие-то финансы. Мы можем сделать кипяченую воду, капнуть туда розового масла, масло жасмина, ну, сделать... Отвар, Два ромашки, например. И в... ромашка будет чуточку. Ну, каждый подбирает уже по себе. Но можно. Я, когда подивилась на этот спрей, вспомнила, <laughs> как мы делали с сестрой в детстве. Когда было очень спокойно, спокойно, а мама была такая пшикалка, и она белизну пшикала. Мы подходили с ней, Шикарно, <laughs> и делали так. И это было счастье. Совершенно верно. Но вы знаете, Кладем в сумочку. Кладем в сумочку. И я хочу сказать, что очень актуально в этом сезоне иметь еще сумочки и веер. Раскишный. Во-первых, мы напомним Ирочке, которая нам звонила, да, что таким образом она, ей удастся избежать капелек на верхней губе. Это может быть прекрасной деталью, сильной деталью туалета угу. и, в конце концов, средством самозащиты в крайней ситуации. И комари можно отгонять. И комаров отгонять. Ну что, чудово. Значит, и в нашу сумочку мы попадем термальную воду и сгадаем про вело, каким коррестовалась наша бабуся, не ВТП, Ви можемо можемо теж ним користуватися. Нехай ваші ваша сумочка завжди буде наповнена лише потрібними речами. Це стосується і косметички, і ванної полички. А якщо у вас ще залишилося запитання, і ви хочете дізнатися більше про те, як за собою доглядати, то ми нагадуємо про книжку Ірини Медведєвої практична косметологія. Читайте, майте багато цікавого, і це нехай буде ваша така біблія косметична біля ліжка. Якщо хочете бути красинім, дякую Ірочка. спеку. Нехай буде все добре. Ми до речі з вами зустрінемося вже після відпустки. Так валя да але ми будемо росумі. южні, будемо триматися. Ми будемо страдати це время. залишається наша сторінка в Фейсбук. Тому можете писати і Ірина Іванівна. І ми обов'язково будемо давати відповіді вам на всі ваші запитання.